ягодка. Ходят в лес, любят они играть и что-то здесь узнавать. Сколько вокруг Бублик и чудес, ягодка. ведь это сказочный лес. Вместе давай мечтать, чтобы всем рассказать. Бублик и ягодка в лесу всех нас будут ждать. Солнечная система. Когда лето подходило к концу, великий жук-светляк навестил светлячков. Он удивил их новой книгой, в которой рассказывалось о планетах, звездах и небесных явлениях. «Это Земля, наш дом», — указал великий жук-светляк. «Кроме Земли есть и другие планеты. Меркурий находится ближе всего к Солнцу. За ним следует Венера, Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун. Все они вращаются вокруг Солнца. Луна вращается вокруг Земли. А другие планеты далеко?» — спросил самый младший светлячок. «Очень далеко», — сказал великий жук-светляк, но маленький светлячок не обратил внимания на ответ. Он решил, что пока остальные спят, он полетит очень, очень высоко и сам увидит планеты. Когда все уснули, он отправился в путешествие, чтобы покорить небо. Он поднимался все выше и выше, и воздух вокруг него становился все холоднее. Светлячок устал. Он собрал все свое мужество, но внезапно его силы иссякли, и он рухнул вниз. Ветер подхватил его легкое тельце и осторожно положил его на траву. Остальные запаниковали, когда нашли его утром. «Что случилось?» — спросил один из них, держа на руках самого маленького светлячка. «Я хотел полететь к планетам», — слабо прошептал малыш. «У него горячий лоб», — заметил великий жук-светляк. «Надо немедленно отнести его к доктору Сове. У него жар, он мог подхватить пневмонию из-за ледяных высот. Оставьте его у меня, чтобы я мог о нем заботиться. Вы можете навещать его каждый день». Грустные светлячки отправились домой. «Какая безрассудная идея полететь к планетам! Для этого нужен космический корабль или ракета!» – ворчал один из них. «Если наш маленький друг не сможет полететь к планетам, давайте принесем планеты к нему!» – неожиданно предложил великий жук-светляк. «Когда он поправится, давайте удивим его, создав планеты и повесив их в его комнате». «Отличная идея!» – закричали от радости светлячки. Они принялись за работу. Бублик, Ягодка, Казимир, Августин, Марго и Эдуард все внесли свой вклад. Они взяли несколько маленьких и больших шариков и раскрасили их яркими цветами, как было в книге. А великий жук-светляк смастерил солнце. Затем они повесили планеты на большой обруч, который прикрепили к потолку. Эдуард смастерил хитроумное устройство, которое вращало обруч. «Ух ты! Планеты вращаются вокруг Солнца!» – изумились дети-светлячки. После этого вокруг планет установили маленькие огоньки, будто в небе мерцало бесчисленное количество звезд. К тому времени, как они закончили, маленький светлячок поправился. Ежик Бенедикт привез домой самого маленького светлячка на своей тележке. «Обещаю больше не делать ничего столь глупого!» «Тебе и не нужно. Отныне ты можешь любоваться планетами, не вставая с кровати», — со смехом сказали остальные. «Ух ты, как красиво!» И все улеглись на пол, глядя, как планеты кружатся под потолком.